Всем привет! Сегодня ветер с утра. Вот. И небо в дымке с утра сегодня. Вообще. Все по... Отец мой уже в пути. Послезавтра будет дома. А на выходные приедет опять. Видите, на те выходные он не приезжал, потому что он был в отъезде. Вот сейчас уже едет домой. Вот, наливаю уткам воды. Они все выпивают, заразы. Видите? Муларды наши. Синя дичь ходит. Вот. Голошейки. Цветочки. Народ. Вот они, архаровцы. Все временно отключаюсь. Так, ну народ, буду прощаться с вами на сегодня, до завтра. Вот, солнце в дымке, небо в дымке, народ, муларды гуляют. Все, всем пока.